Доброго дня, шановні мешканці міста Марганець, власники транспортних засобів. Відділення Державної автомобільної інспекції заслуговування міста Марганець інформує вас про стан аварійності за два місяці 2015 року. На вуличній дорожній мережі нашого міста було скоєно 10 дорожньо-транспортних пригод. Така ж сама цифра в минулому році. Але в минулому році у нас не було дорожньо транспортних пригод аварій з потерпілими. В цьому році у нас вже дві дорожньо транспортних пригоди, при яких Два громадянина отримали травми різної ступені тяжкості. За видом, більше всього, у нас вісім зіткнень з 10. По вулично-дорожній мережі розподіляється так: що на вулиці Київській скоєно 5 дорожньо транспортних пригод, по вулиці Лермонтова, 3 дорожньо транспортних пригоди, по радянській один і по Нікопольській, один, та обі вони облікові. 10 дорожньо-транспортних пригод було скоєно з вини водіїв, індивідуальних транспортних засобів. За порушення правил дорожнього руху це 6 правил порушень маневрування. По дням неділі. 4 дорожньо-транспортних пригоди було скоєно в суботу, 2 в неділя, інші дні по одному. Розподіл по часу. 5 дорожньо-транспортних пригод було скоєно з 8 годин ранку до 12 годин дня. Одна дорожньо-транспортна пригода, у якої водій перебував в стані алкогольного сп'яніння. Тому, будь ласка, будьте уважні під час руху по нашим вулицям не порушуйте правила дорожнього руху. Також нагадую водіям, що згідно пункту 9.9 правил дорожнього руху, до 1 травня за межами міста ви повинні рухатись з включеним ближнім світлом фар. Або денними ходовими вогнями, які передбачені конструкції транспортних засобів, також у 16 березня о 14.00 по вулиці Київська була скоєна дорожньо-транспортна пригода, в якій отримала травма дитина, ученик першої школи. Даний факт зареєстрований в Марганецькому міському відділку. Проводяться слідчі дії щодо встановлення вини учасників даного ДТП. За два місяці в місті Марганці скоєно п'ять незаконних заволодінь транспортних засобів, один мотоцикл, один транспортний засіб це машина. Та три мопеда. Тому звертаємося до власників мопедів, не залишати своїх двохколісних друзів біля під'їзду без нагляду. Та зберігати їх в темний час доби на спеціальних стоянках, де власник цієї стоянки несе відповідальність за зберігання вашого транспортного засобу. Слідкуйте за своїм майном, тому що у нас спостерігається ріст зростання незаконних заволодінь. Також ще раз хочу звернутися до питання оформлення страхових полісів цивільно-правової відповідальності наземних власників транспортних засобів. Більш детально, ми про це питання дізнаємось про вас від вас, так? Да. А, на сегодняшний день существует закон Украины по обязательному страхованию гражданско правовой ответственности автовладельцев. Это наш полис ОСАГО или ГОшка, как его называют в народе. Этот полис обязательно каждый владелец транспортного средства должен оформить. Полис является годовым и он обеспечивает выплату по вине застрахованного лица. То есть тот человек, который у нас приобретает полис, страхует себя на случай, если он в результате ДТП принес ущерб другому транспортному средству и другим людям. Этот полис выглядит вот так. Такой полис выписывают все страховые организации, и это является документом, подтверждающим, что у него есть полис страхования, чтобы органы ГИБДД видели, что транспортное средство, согласно закону, застраховано. К этому полису существует вот такой спецзнак, он не является полисом страхования, он просто показывает, что это транспортное средство застраховано. Полис гражданской ответственности обеспечивает выплату пострадавшей стороне невиновной в ДТП. Для того, чтобы воспользоваться полисом страхования, автовладелец должен сделать с места ДТП, но не позже 24 часов, звонок в контакт-центр страховой организации, в которой он получил страховой полис. И в течение трех рабочих дней предоставить автомобили обоих сторон ДТП для фотографирования и прийти написать в свою страховую компанию заявление о наступлении ДТП. Это обязательные условия. Ни одна страховая организация не выплатит страховое возмещение, если одна из сторон была не в трезвом виде или под действием наркотиков. Это прописано во всех страховках, и это знают все страхователи. Для того, чтобы правильно воспользоваться своим преимуществом в результате страховки, еще мы предлагаем нашим клиентам воспользоваться бланком Европротокола. Значит, бланк Европротокола выглядит вот так. Здесь есть два экземпляра на самокопирующейся бумаге по одному экземпляру для каждой стороны. Если обе стороны застрахованы, имеют поле страхования, никто из них не пьян. Если стоимость ущерба не превышает визуально 25 тысяч гривен, если обе стороны договорились и знают, кто из них виновен, можно оформить европротокол, что даст возможность нашему клиенту не идти в суд, не вызывать ГАИ, не платить штраф по ДТП и ускоряет процесс урегулирования ровно на месяц. Согласно договору о страховании гражданской правовой ответственности, срок выплаты компенсации до 90 дней, если наш клиент воспользовался европротоколом, то это ускоряется ровно на месяц. То есть наш клиент не ждет, когда же состоится суд, не ждет 10 дней до момента вступления в законную силу решения суда, то есть ускоряется процесс. Ну и плюс еще материальная сторона, клиент не платит штраф. Еще хочу подчеркнуть, что европротокола можно воспользоваться лишь в том случае, если нет жертв происшествия. Опять же, Европротокол не освобождает от необходимости звонить на контакт-центр. И опять обязательное условие, в течение трех дней клиент должен посетить страховую организацию, чтобы написать заявление. Страховая организация оставляет за собой право регрессной выплаты, если страховка выписана на пенсионера, а за рулем оказался не пенсионер. Также страховая организация оставляет за собой право регресса до 20% выплаты, если клиент не предоставил автомобиль для фотографирования. То есть в интересах клиента соблюдать все правила страхования, вовремя заявить о наступлении страхового случая. Но в том случае, если две стороны никак не могут договориться, кто из них виноват, сумма ущерба велика, то тогда мы советуем вызывать ГАИ, составлять протокол и все-таки идти в суд и отстаивать свои права, если кто-то из сторон не согласен, кто виноват. На сегодняшний день наша страховая компания предоставляет антиинфляционный пакет услуг, который включает в себя дополнительно до э, защиты 50 тысяч на ремонт автомобиля еще 25 тысяч. На сегодняшний день стоимость запчастей такова, что 50 тысяч защиты по обычному полису страхования хватит только на ремонт автомобиля среднего класса. Если наш клиент попадает в ДТП с участием дорогой иномарки, естественно, этих денег не хватит. Нашей компании разработан страховой продукт «Полная автозащита», по которой наш клиент, приобретая этот продукт, защищает не только свою ответственность, но и может воспользоваться услугой ремонта своего автомобиля. Мы страхуем автомобили любого срока давности, много лет может быть автомобилю, по системе мини-каско. И на случай так называемого поцелуя с дорогой иномаркой, за небольшую оплату мы добавочно включаем защиту на сумму четверть миллиона. Ознакомиться с этими страховыми продуктами и получить консультации можно на улице Советской, 66 или по телефону 211-38. Будем рады помочь.